Погнал машину на СТО, а то иду во дворе. Смотрю, какое-то, наверное, немецкое чудовище, да? Что это еще полноприводное? Капец. Я не знаю, что на нем можно делать. На рыбалку, наверное, ездить. Пацаны взяли. Ну да. Дорогу полным ходом. Две полосы будет, да? Ну, як перед Бориспом, така, ну, приблизно. Ну, похоже. Вот. У нас тут должен быть нагар, а у нас тут... Я чистив. Ты почистил, да? Да, я почистив вже. Я хотів відставити, думаю, та ні, поміняю. Може вдруг що всередині. Может и достает все-таки. Сейчас будем разбирать. Слишком такой непонятный у нас тут узор. Видишь? Здесь темное, а вот эти две части какие-то такие. Вывезли меня куда-то в поле. Тут еще на машинах номера советские, вон, видите? Поле, пшеница. Комбайны вы видели еще такие до сих пор? Ездят еще. Трактора. А масло зливати, да? Да. Оно еще на лицо будет падать. Вон КамАЗ, который крутим. Трактора разбираются просто на улице. Втулки, наверное, меняют. Это типа собираете, да? А щось таке. І собираю, і розбираю. Так, що тоді, мити руки. Не знаю, грешу на вот эту голову. Сейчас подымную голову уже меняли, Ага. разбирали. Но сейчас Владимир Михайлович, самое веселое ну, то, что... попийте той. Та я там залізу сам усе. Да просто что видишь, мы Я там запускали сейчас весь мозбуш. Как решу на втулку что-то на... А, он уже еще полностью не собирали его даже. А так, насос на пломбах, так куда там? Це теж в Харкові робили. Поднял голову, голова вся мокрая. Отпечатка как бы тоже нету. Ну, мокрая из-за того, что, я думаю, форсунка лила. Форсунка лила. И посмотрите на гильзу. Видите? Синяя и с задирами. Вот вам и получается. Сейчас вытащим поршень. И поршень должен быть весь алюминий задратый. И вот это у нас причина может из-за того, что тарабанит у нас все. И все. То есть нам нужна гильза, форсунка и поршень. А форсунка есть? Или тоже неизвестно какая, да? Форсунки год назад робили в Харкові на жиркомбінаті. Ну ты ж видишь, Год назад. как работает. Ну, может, грязь попала, может, еще какая-то фигня. И она забилась и лед. Из-за этого уж такая проблема. Пацаны идут к успеху. Вообще в шортах одних, да? Вот так можно работать, когда помощники. Шу тишина. Ладно, не мешаем работать, да. Тряпку это выкинули или тут кто-то забыл ее? Ні, то, мабуть, хто-то забив. Забыл, да? Да. Может давление у тебя херовое из-за этого, а? Хто забив? Ми не розбирали вже. Да? Ні разу. Охренеть. Ну, я як купив, так і тут. Кусок такой ты. О. В комплект шло. То в Часть. комплекті. А можешь, подожди, где ведро с маслом? В комплекті. А ну выливай потихоньку. Только низ не сливай. Вот, Сюда? да, сюда выливай. Давай. Так, выливай. Да, эту сторону сюда. Це насос знімати? Сейчас я гляну. А давай, выливай. Выливай. Лей, полностью лей. Лей. Мне вот ее запчасти нужны. Лей. Хорош. Все. Дай. А, ті. Ага, вот эти запчасти нужны мне. Поддона прокладка. Очень много поддона прокладка. Хорошо, хоть не железо.
Так, остальное мелочь. Чуть-чуть водички. Чуть-чуть водички. Заборник на насосе по-любому должен быть грязный. Возьми тряпкой и вытирай вот это все, чтобы там масло там не лилось. Та заборник я можу зняти. Его все равно, да, его все равно чистить, да. Вот у нас и причина. Задрала юбку. И очень хорошо задрала. Вот мама и начала она тарабанить. Задает звук, как будто втулка на шатуне. Но сейчас мы шатун еще тоже распакуем. Блин, я наставку не взял, конечно. Ну, чем-то сейчас. Болт камазовский старый есть? І що? Ну, просто шляпкой можно выбить, болтом попробовать. С КамАЗа, с головки. Є. Или шара, это ж... Така поршень у мене. Слухай, а в мене поршень без оцього. Да? Хреново, лучше одинаковый ставить. Оно-то страшного ничего не будет. Но лучше поставить, как и стоял. Так не маю такого. Слышишь, а кольца? Мы сможем очистить? Не сможем. Та кольця да? є нові. Есть, да? Да. О, потому что, видишь, позалипало. Залипало сильно. Красавец, конечно. Красавец, конечно. То когда вытащим. Ну що, я витягнув і щоб, і нічого б я не поняв. Ну, базу задрали. Вкладыши уже менять надо будет. Размер у нас. У нас було, знаєш, Номинальный размер 58. Воду потеряли. Ага. Поняв? І один той почав тут. І теж так там видно дуже було. Тогда просто надо было протереть двигатель, видите? Люди тут не заморачиваются, льется на лицо и все льется. Главное быстро. Да. Ну все, теперь осталось найти железяки все и все это назад собрать. Красота. Красота. Чем вытаскивали вот этим двигателя. Я даже не знал, что на Т-150 поменять сцепление на двигатель, вытаскивать, и чтобы снять коробку, нужно, блин, снимать кабину, двигатель, все это разбирать. Блин, ну что ж вы такое, Харьков придумал. Надо было заснять, как это чудо техники запускают. Идеально сбалансировано все. На переднем шкиве коленвала. Ремень такой, офигеть. Ему уже давно пора на покой, а он еще едет, офигеть. Всегда хотел заглянуть, что внутри. Двигатель получается сверху, и передача идет как-то на колеса через редуктор, да? А вон вал. И походу зацепление какое-то идет, и передача на редуктор и вращает колеса. Резина Кама. И оно еще все работает, офигеть. Загнутые некоторые вон ножи.
Остались еще люди, которые крутят этот металлолом. Привет всем передай. Все на сварочке, все как положено. Где-то приварили, где-то заварили, и все оно едет. И все оно едет. Офигеть, офигеть. А, это походу педаль. Блок управления этого грозного зверя. С ума сойти. Без сварочки никак. Им бы полуавтоматик сюда. Мне интересно вот это, вот почему так. Два ремня как-то соприкасаются. Главное, сигаретки есть. А? Сигареты, главное, портмоне хорошее. Удобно, что доступ к двигателю вообще идеально. Сцепление поменять, да? Раз и все. Да. Где-то там Джон Диры ездят. Блин, пацаны, батарея садится, но я немного контентика поснимаю, а то КамАЗы надоели. Я посмотрю, хоть поснимаю, как это чудо двигается. Я еще помню, в деревне мы лазили на разобранных на них. Он сел на ступеньки и поехали, мужики. Блин, и когда же вот это все закончится? Этих мужиков не станет и этой техники. Жалко, конечно. Как цитата из фильма «Белое солнце пустыни». А теперь друга. И пошел. Хорошо пошел. Эх, чем-то здесь вот круто. Как-то вернулся как в прошлое. Остатки Союза, как говорится, пацаны. Эх, давно я не ходил. О, ништяк. Оп, зашил. Хоть сфоткаться, наверное, да? Ой, зеленая еще Нива стоит, комбайн. Посмотрите, какой съемник достали. Внизу стандартная качелька. Ну, съемник немножко покрылся пылью и грязью. Что-то не сильно тут пацаны работают. Ищем теперь, надо было тут им ручки арцуха приварить, да и все. Сейчас тут, наверное, на 41 головка, где-то надо будет этим ключом на 41 вытягивать, потому что на наставкой попробовали, не идет нифига. Вот так вот. И вот тут лапы еще П-образные приварить, чтобы в блок упираться. Ну, немножко усовершенствовать, и работал бы он и дальше этот съемничек. Ну, наверное, быстро пацаны сделали на скорую руку. Хоть такое. А надо в натяг потом чуть пойти. Может, из-за того, что чуть-чуть криво, из-за этого не идет. Видишь, одна сторона гильзы пошла, а та не пошла. Так давай поставим на этот или не. А коромысла мешает.
Может тогда мимо болта вот сюда на уголочек хватит. Блок вже стається. В блоке еще 3 литра. Не, еще не идет. З блока можна зливати було. Да, краник есть. У мене злили. Да никто не сливает. По блоку только. Так, а ну стоп, что там уже кусочки отлетают от чего? От гильзы или от блока? Или от монтировки? Там бы тоньше что-то у съемника. А, так а съемник можно разобрать, да? Откручивается, становится камазовским, да? Ага. Ну тут уже чуть-чуть осталось. Если бы упорчик какой-то под монтировкой, она выйдет. Понял, под лопату квадратный упорчик, и мы ее подденем, вытащим. А може поршень підложити ще? Можно, Лізе да. сюди. Отак. Ну, пробуй. Большой, наверное, да? Большой. Нам бы рычаг, и все, и мы его подорвем. Гильза сидит, конечно, прикипела конкретно. Де? Я не бачу, куди ставити його. Так сюди залізь. Рожу сюди. Рожи сюда просунь. Пацаны идут к успеху. Давай сюди. Тут он, бачиш? Вона. Сяпа. Нормально. Давай. Давай. Держиш? Да, давай. Слетіла. У вас виходить. Держиш? Да. О, хорош. Теперь на другую сторону. Низ. Да. От сюди? Да. Отсюда ось. Ні, Сань, закинь. Только по блоку не сандальте, и все. По блоку трошки надо. Та на вал не накрути. Трошку не надо, даже трошку. Надо, мішає. Вал прокрути. Или ні? Это имени вал, им насос мешает, наверное. Мий, или ножичком трошки. Монтировкой держал, молотком расшатывал, держала гильзу вот что. Видите? Його, хай теж. А? Засвітиться. Андрій. Шляпы бы лучше поодевали. Видите, вот этот срач на гильзе. Это если на одной такой, это все гильзы такие. Це на всіх піпець. Угу. Не, ну она будет работать, пока работает. Виробітка є? Вот видите. Так какая тут выработка. Нема виробітки? Вон алюминий. И вот этот алюминий из гильзы давал нам вот этот звук. Видите, юбка осталась. Вот и все. Може з бумажкою, щоб плотніше. Теперь очень долго вот это все надо дело выгребать. Чтоб новая гильза тут сюда вошла. А тут же ж не компрессора, ни хера. Є компресор. Выдуть болты нам Всё нужно. есть. Есть, да. Не надо. Нас позорить в позорном. Все осталось вычистить все и назад все собрать. Она что, в этой газете была? Угу. Газета «Юность»? СССРський. Да ладно, а где? А ну год. Покажите мне год. Та, наверное, вже зашифрали. Здесь нема. Ну, бо в газеті плотніє. Что за женщина? Непонятно. Но это еще те гильзы, типа, да? А что это за гильза? А, ну достань ее. Какая-то нам... Это точно камазовская гильза? Щось вона більше. Да, она, сейчас смотрю, что это труба у вас какая-то огромная. Давай, а то сейчас будешь чистить. Став. А то мы сейчас усилим двигатель КамАЗ. Это я МЗ, наверное. Пас, це не ця гільза. Па, у нас нету гильзы. Це не така чи що? Да. А чого? Ну это Ямс, наверное, или что-то, я не знаю, чья это гильза. А, это не та. Понял. Сейчас. А, есть, да. Компрессор подъехал.
То не так. Туптуловский набор. Да ничего себе. Цю може взяти на дорогу. Та не я поняв. Суховастенький выжимной. А он мажется? А, мажется, да. Он. Ну, такой. Ну там щось. Более внушает доверие вилка по сравнению с камазовской, смотрите. А, вилка даже вставляется. Да, и выжимной посильнее. Такі самі. На я. Вот вам и обед подъехал. Вчора ще не ложили. Сейчас будем без съемника тренироваться ножичком. Ставить кольца. Без съемника не ставил еще кольца. Первый раз ножом тренируюсь. Поняли, вот так. Вставлять надо нож. Приподнимать. И так по кругу. Раз-раз. Я нигде не видел, как это делает. Вот примерно подозреваю. И вот так вот по ножу вы это все дальше пропихиваете. И вот это вам и выезд. Потому что вы все с собой не возьмете. И это желательно делать двумя руками. Так, ну надел как-то. Поршень еще все, запчасти все советские. Белорусы уже не советские, уже белорусские. А кольца еще старого образца с вот этими вставочками, которые они часто рассыпаются. А сам поршень без вставки металлической тоже они немножко хуже, потому что разбивается тут быстрее. Ну, этого поршня еще хватит ой-ой-ой на сколько по сравнению с тем, что там уже стоят. Ну, хоть оправка есть вот под гильзу выточенная. Хоть не придется засовывать. Так бы без этой оправки, я не знаю даже, как люди вставляют. Тоже как-то ковыряют отвертками. Снимать не буду, потому что у пацанов взял зарядку. У меня телефон сел. Хорошая зарядка. Полчаса постоял, уже 79%. Смотрите, не все еще потеряно. Здесь, посмотрите, новые упаковки принесли. Я говорю, затянуть надо, говорю, с момента. Оп, смотрите, целлофанчик еще. А нет, чуть распечатанный уже. Ну только распечатали. И муха еще не это самое, не сидела. GTC, сколько у нас тут? У нас до 345, до 34 килограмм. Нам на толстый шатун 16 кил хватит. То есть вот 170, ну, 160 сейчас сделаем и затянем. Будем хозяина тренировать, сам будет менять потом. Шатун затянул. Гильза у нас бэушная, но еще с хон. Хон присутствует. Еще приработается, поездит. Вкладыш уже надо через и сезон доездить и менять. Резинки еще старые те нашлись откуда-то. Сейчас ищем, пытаемся газостык чем-то усилить, но асбеста ни у кого нет, так что если ничего не найдем, придется так оставлять. Будет поддымливать, пока не засрется все маслом и не пригорит. Дальше что, поддон, голову ставим и закрываем все, в принципе, все. Все там яма. Так, у нас остался водяной, поддон нацепили. Тут уже Ну, 97. запуск не увидите, потому что надо ехать домой уже, пацаны. Водитель сам сделал. Да. Водитель и хозяин, да, скажет, я умею сам. Все, моем руки. Немножко.
приехал уже в сарайку. Сейчас поеду за легковой. Кстати, не сделали мне замок, потому что прислали блок не тот. Клапан тройной защиты вот подогнали, еще новый, советский. И сумочку с собой, это молоко с коровы. Там, смотрю, еще тормозок собрали. Вот так вот, видите, как люди провожают или встречают. Все, сейчас пойду за машиной. Итак, по блоку, что прислали, сказали, что в вин-коде там что-то не разобрались или не знаю, что подключили и машина не запускается с этим блоком. Так что как-то так. Я не спросил, дверь или закрывается, ну, центральный. Вот этого я не спросил. Будем ждать следующий блок. Вот, новый асфальт, что постелили. Вот этот асфальт прям до дома должны достелить. Тут, не знаю, километра 3, наверное. Вот такого должно. Не, ну красота, конечно. Так куда там? Даже ливневки будут менять. С ума сойти. Наверное, это выборы ж, да, в мэр города. Надо все красиво сделать. Ни хрена себе. Мне еще и... Что это, курица? Наверное. Ну или утка. Что-то такое большое. Не буду с пакета вытаскивать. Вот это да. Вот это спасибо огромное. Танюхи будет развлечение. Вот так вот заканчивается наш вечерний У кого заканчивается, у кого начинается. день. Ну, конечно. Еще впереди. Никто не хочет чистить картоху, ну пришлось есть. Вот. Давай почищу. Начос. Я тебе предлагаю, давай почищу. Ты хочешь морозить? Ты в этом чистить будешь? Без этого. Блин, тогда я, наверное, тогда я видос не буду заканчивать. Все только начинается. Давайте за это Блин. выпьем. Блин. Начосы. Сейчас достану. Начосы вот повар сделал нам. Не начосы, а соус сделал. По скидке взял пиво. Прикольное. Вот так и живем. Ты приступаешь? Сейчас достану. Сначала снимаю, я потом достану. Чистится, видос заканчивается. Пиво пьется. Реклама этого пива. А, это мне очень видно. Не, за нее не башляли. Мы договорились. Все, пацаны, делаю видос. Давай. Спасибо. Ты заходи. Если что,